Друзья, всем привет! Сегодня у нас очередная серия, и речь пойдет вот о чем. Да ему делать нечего. И сегодня мы поговорим о наших ручках дверей. Вы прекрасно знаете, что ручки дверей, внутренние части, они очень шумные. И при нажатии на них они издают неприятный шум. Сейчас я вам это продемонстрирую. Так, у нас есть дверь, вот у нас ручка. И что мы слышим? Тут можно просто сотворить любую композицию. А если два человека, то можно с той стороны создать целую композицию. Поэтому видите, какой шум двери? Сейчас я вам покажу другую дверь. И что мы будем чувствовать? Вот я нажимаю сильно, двумя пальцами. А вот наша водительская дверь. И что мы делаем? Мы нажимаем пальцами, и звука такого нет. Абсолютно тихая ручка. А благодаря чему? Благодаря тому, что мне же делать нечего, и я немножко избавляюсь от посторонних шумов. Сейчас я покажу, что я буду делать. Итак, берем наш замечательный китайский инструмент и снимаем накладку двери. Ох, какая она шумная! Прямо скрипит, прямо руки чешутся утихомирить ее. Накладка у нас в руках, совершенно целая, неповрежденная, без сколов. И что мы видим здесь? Мы видим здесь немножко заводской шумоизоляции в виде поролона, но ее катастрофически не хватает. И сейчас я ее зашумлю прямо у вас на глазах. Я использую моделин. Вот он. Вот такой материал, он достаточно тоненький, продается в специализированных магазинах. Он тоненький и продается в специализированных магазинах. И сейчас я вырежу по ручке материал. Режется несложно с помощью вот таких обычных ножниц. Итак. Просто на глаз прикладываем, отрезаем необходимую полоску, он у нас немножко тянется, и проблем у нас не будет. Итак, на глаз мы режем 2 кубика, вот я аккуратненько отрезаю. У нас здесь есть полоски, которые позволяют резать ровно. Вот так я отрезаю. Лишний кусок мы убираем в сторону. Вот накладка. Отделяем материал. Он на липкой основе. Отделяем материал. И просто-напросто мы можем... Чуть-чуть много отрезал. Мы сейчас сделаем вот такую прикидочку и отрежем, чтобы мы могли аккуратно, вот так я сделаю, отрезаем кусочек, и он оденется у нас вот на эту часть. Вот на эту часть мы оденем его. Вот таким образом. Оторвали пленочку. Вы видите, да? Вот так. Мы одеваем. Одеваем. Натягиваем, приклеиваем. Расправляем. Вот таким образом. И полностью оденем внутреннюю часть вот в этот материал. Вот так. Приглаживаем, натягиваем, не используем фен, очень липкий материал. Разглаживаем, разглаживаем, постепенно оттягиваем защитную пленку, разворачиваем в нужном нам положении. Все также пальцами приминаем, никаких материалов не используем. Вот так, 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 ложится, ложится, ложится. Плотненько. Вот
Вот так, хорошо. С этой стороны у нас вылезает, лишнее мы обрежем. Итак, канцелярским ножиком мы подрезаем те части, которые нам нужно освободить. Подрезаем смело. Вот выпуклая защелка у нас тут, или направляющая она. Подрезали, осадили. И вот таким образом все мы подворачиваем. Вот так подвернули. Полностью у нас она, видите, да, обогнула скрипящее ребро. А лишнее мы просто обрежем. И эстетический вид у нас не пострадает. В общем, так мы будем делать полностью всю ручку, мы так заклеим. Процедура несложная совершенно. Просто так, скажем, специфический вид работы. Вот так по контуру мы обрезаем ножницами. Вот так обрезаем лишнее. Совершенно спокойно режется, чтобы у нас эта бархотка не торчала. Итак, друзья, вот эти места у нас самые скрипучие. И я еще отрезал по такому кусочку и в этом месте прокладывал дополнительно именно на это ребро. Сейчас мы накладку нашу будем ставить на место. Итак, я сделал надрез вот в этом месте. Плохо камера видно. Вот здесь у нас две защелки. Вот они не позволяли защелкнуть нам накладку. Сейчас мы повторим установку. Итак. Вот она, характерно щелкнула, вы услышали, да? И сейчас ручка, все, она стала просто монолитна. Я прожимаю двумя большими пальцами, она совершенно стала тихая. Совершенно стала тихая ручка. Бесполезно, хоть как вы ее мните, она уже не скрипит. Может быть, микрофон передаст поближе? Вот я пытаюсь, она совершенно тихая, совершенно стала тихая. И вот сейчас вот эти вот лишние волосочки я аккуратно вытру, и она будет идеально чистая. Она вот буквально прячется, с помощью ногтя буквально прячется, но я сейчас еще ее клей вытру уайспиритом, и будет совершенно чисто и красиво. Итак, друзья, вы увидели, как можно тихо, недолго, совершенно с минимальными финансовыми потерями зашумить наши ручки. Они издавали адский скрежет со всех сторон. И так нужно проделать со всеми ручками. Сейчас я буду наслаждаться тишиной, у меня не будет посторонних шумов. И к этому, может быть, немножко призываю вас улучшить свой комфорт. Итак, дамы и господа, если вам видео было полезным, если оно вам понравилось, ставим лайк, подписывайтесь на канал. Всем спасибо за просмотр, всем удачи. Немножко руки грязные, но ничего страшного. Спасибо.